что-то поет, слышно. Айс кормит своего малыша. Вот, смотри, как близко. А вот белочка тщательно закапывает орешки. Тихая, спокойная заводь. Озеро. Ой, лошадки рыбачат. Вот одна белка. Еще одна белочка. Ой, к Дианке подошла белка. Яночка, посмотри, вот белочка на втором этаже. Вот, смотри, как близко. Яна, иди сюда, посмотри. Вот одна белка. Добро пожаловать в гости. Вот дом. Сейчас мы идем туда, домой. Природа. Здесь беседка у нас. Такие красивые цветочки. В тенечке. Улица природы, пение птиц. Качелька вот такая катается, качается. Туда идем уже. Двор. Крыльцо, беседка. Качелька, можно покататься, покачаться. Дом. Здесь денечек, можно сидеть, денечек есть. А там дальше уже везде с малыша. Ух ты, дом. Добро пожаловать. Здесь беседка. Далее заходим в кухню. Здесь у нас кухня находится. Красивая живая природа. Мультиварка, сенсорная плита, Печь. Здесь можно посидеть, здесь все раскладывается. раскладывается, посуда, все есть. Посудомоечная машина, чайники. Вот мы включили свет. Красивый потолочек розовый. Это кухня у нас. Здесь можно готовить еду И отлично проводить время. Здесь есть все для комфорта. Посудомоечная машина, мультиварка, тостерница, чайники. Вся посуда. Даже можно поиграть на фортепиано, если вы умеете. Все для комфорта вашей семьи и детей. Также вы можете попариться в сауне, в баньке на дровах, прыгнуть в Джакузи. бассейн, поплавать, покурить кальян, насладиться камином. И также посмотреть мы можем в доме находится два санузла. Один на первом этаже, второй на втором этаже. Стиральная машина, раковина. Здесь на первом этаже находится. Все удобно, комфортно. Переходим в зал, в гостиную на первом этаже и гостиную на втором. Красивые уютные диванчики, подушечки, портьеры красивые. Здесь можно отдохнуть. Вот такие вот потолки зеркальные. Здесь есть уютные диванчики комфортные. Гобелены, зеркальные потолки. Все для вашего комфорта. Лестница на второй этаж. Далее идет шкаф, сервант. Здесь можно разместить свои вещи. Соответственно, все продумано для комфорта. Все залито солнцем. Красивые тоже. А здесь уютный зал на первом этаже. Мы видим зеркальные потолки, шкафы, сервант, телевизор, уютные кресла. Все для вашего комфорта и комфорта вашей семьи. Здесь потолок зеркальный. Ну, а мы идем дальше. На второй этаж. Посмотрим, что там есть дальше. Я покажу вам
второй этаж, уютный диван, телевизор, гобелены. И такие красивые тоже портьеры. И мы заходим в комнату. Здесь спальня. Вот такая спальня. Зеркальная кровать. Здесь идет гардеробная. Ну вот идет офис. Слева спальня. И справа тоже спальня. Здесь детская комната. Здесь мы уже с вами были. Идем вперед. Здесь у нас офис. Здесь можно работать, заниматься делами тоже. Вот так все выглядит. Ну, и открывается красивейший вид. Вот только поле, коровки. Это обзор. Вот здесь на озере можно купаться, плавать, на лодочке рыбачить, отдыхать. Поле, лес. Это вид из окна. Ну и здесь кто-то тоже рыбачит. А вон видно даже, как рыба плывет. I never wanna look at a house in the garden. I never wanna lock you down. Вот такое I красивое know you're озеро. not mine, it's just my turn. But we can still have fun for now. Пляжик. Можно поплавать. Есть места для купания, а есть места для ловли рыбы. You told me you don't really do commitment, trust me. Consider your message received. Это зал, гостиная на втором этаже. Сейчас мы будем спускаться вниз на первый этаж, идем делать шашлыки. А пока зайдем в спальню. Спальня. Вот такая вот здесь тоже есть гитара, можно поиграть, если что. Одна из 4 спален. Здесь вот так все выглядит. На втором этаже. Подходим к окну, смотрим. И видим там аиста, который выкармливает своих малышей. Можно рассмотреть очень близко. С другой стороны детская, живая природа, красота ее. Видим здесь тоже уютненькая кроватка, колодненькая, детские игрушки есть тоже. Также имеется гардеробная, можете хранить свои вещи. Ну, в общем, идем дальше. Дальше идет у нас это гостиная, зал на втором этаже. Дальше на втором этаже идет джакузи, красивая, вместительная, с 3 режимами. Эффект шампанского, аэромассаж, гидромассаж. Джакузи с 3 режимами, эффект шампанского, красивый пузырики. Ну и джакузи, конечно. Красивая, удобная. Видите? Сейчас у нас наполнено все. Все наполнено. Здесь есть несколько режимов. Зал на втором этаже вечером, красивый вид очень, и джакузи на втором этаже. Шампанское готово. Пенка уже у нас 3 режима. Свечи. Вот так вот красиво можно отдохнуть в бокалом холодненького шампанского с пузырьками. Наши свечечки не потушились, поэтому продолжаем дальше нашу
романтическую обстановку можно еще добавить приятной музыкой, свечами, шампанское. Красивое вот такие прохладненькое шампанское, пена, свечи, светомузыка, очень романтическая атмосфера. А также можно попариться в баньке, прыгнуть в бассейн, поплавать и отлично провести время. Вот дом выглядит вечером. Это гостиная. Да, на втором этаже. Прохладное шампанское, как джакузи. Tonight, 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 I opened up my eyes. Tonight, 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 I'm wide awake and Ходим. Здесь был зал, это спускаемся на первый этаж со второго и идем дальше в комнаты. Ну а дальше мы с вами спускаемся в зал. Здесь второй зал на первом этаже. Мы можем с вами пойти в каминную, там где у нас баня, сауна на дровах, баня на дровах. Так, мы заходим сюда. Здесь у нас бассейн, камин есть. Можно зажечь огонь, покурить кальян. Ну а здесь у нас бассейн. Здесь налить водичку, можно поплавать, и на лодочке также поплавать. И отдохнуть хорошо на природе. Насладиться природой. Там бассейн, лодочка. В принципе, как набирать здесь водяная доска, сушка здесь имеется. Что у нас? Слушайте, дальше окна. Дальше идем там душевая. Здесь сауна. Мы открываем, попадаем в огромную, большущую, комфортную сауну с линейками. Можно попариться, отдохнуть хорошо и расслабиться. Душевая кабинка здесь. Подушка, стиральная машина вторая. Здесь сауна. У нас идет полностью все, что на сауне. А дальше мы заходим в сауну и смотрим, что там есть. Есть венички дубовые, есть масла различные, шапочки. Также вы можете сделать в камине, на мангале шашлыки, Ну и хорошо попариться вам. поплавать в джакузи, попариться в баньке, на дровах, в Здесь бассейн, сауне, можно налить водичку, поплавать. прыгнуть в бассейн, поплавать, Ну, заняться выпить спортом. бокал холодного шампанского в джакузи, съесть шашлык, насладиться природой. Ничего не забыть все. Вот озеро здесь. Тихое, спокойное. Вот и зал. Ну а мы идем на улицу, выходим с вами, проходим через кухню. Здесь все красиво, все есть. Коломнурка. А вот и Аиска. Везде иконы хорошо стоят.
лодочка, качелька. Ну и добро пожаловать домой. Аист на крыше, который живет рядом. Красиво тут чья-то лодочка тоже стоит. Можно нашу тоже спустить, которая надувается. Вот так вот здесь красиво идет. Пирс. В плане есть места для ловли рыбы. Наш домик красивенький такой. Ну вот идем вдоль вот таких вот сосенок возле дома. Здесь вон лодка. Ну и вот через 3 минутки мы уже на озере. Вон кто-то уже рыбачит, ловит рыбку. Ну, загорает. Сейчас подойдем поближе. Такие вот красивые цветочки здесь растут. Ну, вот тут такие красивые места. Только что коровки тут на поле гуляли. Это озеро. Для купания эта часть вот здесь. Вот там дальше идет. Вот там вот. Сейчас можно на лодочке поплавать, в бассейне поплавать. Тут уже рыбачки. Тут и мангальчик тоже. Поставил, шашлыки будут жарить. Так, ну мы идем к воде. В общем-то, мы уже на озере. Вот такой тут тоже мини-пирс. Можно будет на лодочке поплавать. Ну и с лодки можно покупаться. Петухи поют. А вот еще тоже подход к озеру вот такой вот есть. Тоже красиво очень. Птички поют. Вот рыбачки. Сегодня очень жарко. Мы спрятались в тенечке. Мы идем по проселочной дороге в другой части озера. Такие вот красивенькие цветочки растут здесь. Вот возле дома растут такие сосны. Здесь. Вот там дальше идет. Ну, вот, тут уже рыбачки. Тут мангальчик. Аист на крыше, который живут рядом. Здесь можно сделать навешу и сидеть в тенечке красиво. А еще у нас есть качелька здесь во дворе. Сейчас я вам ее покажу. И живет Аист на крыше. Такие здесь есть беляр, там беседка, цветочки красивые в саду, во дворе, каштан, там бассейн, сауна, джакузи. Это крыльцо. Там еще есть аист на крыше живет, точнее в гнезде, рядышком. Вот они, аист красивый. Крылышки свои. Затопить баньку, да попариться. Вместительная. Так что вам будет весело.